Добрый день, Анвер Русланович. Как прошло ваше дежурство? Здравствуйте, здравствуйте. Лучше даже не рассказывать, как оно прошло. Очень тяжело. Больных много, поступления есть. После появления военного госпиталя в городе Сухум все равно нагрузка не уменьшилась, да, на Удаутский ковид-центр? Ощутимого уменьшения нагрузки мы не ощутили. Видимо, это связано с тем, что заболеваемость растет. И все эти наши мощностя, которые есть дополнительные койки в инфекционном отделении, в Гагринской больнице, в Очамчирской, сейчас размещены дополнительные койки для больных. Но все равно нагрузка очень большая. Скорее всего, это связано с тем, что заболеваемость не спадает. Многие паникуют из-за того, что компьютерный томограф не работает ни в ковид-центре, ни в Гудзерском госпитале, и ажиотаж вокруг компьютерного томографа в республиканской больнице. Вот скажите, отсутствие, скажем, КТ, как мы говорим, насколько ощущается на вашей работе, на работе врачей вот в случае с коронавирусом? Конечно, компьютерная томография нам очень полезна, она более информативна, чем рентгенологическое исследование, но это отсутствие компьютерной томографии для нас не критично, потому что рентгенологические исследования для нас тоже достаточно информативны. То есть, если нет КТ, это не означает, что болезнь можно упустить, болезнь Совершенно верно. Дело в том, что для нас имеет значение больше симптоматика. То есть компьютерная томография чем отличается от рентгенологического исследования? Там очень точный подсчет идет процента поражения легких. Подсчет процента поражения легких на состояние не всегда влияет, понимаете? То есть бывает у некоторых пациентов при поражении 50-60% площади легких состояние может быть очень личное, удовлетворительное. А у некоторых при 20% они попадают в реанимацию. То есть такие цифры производят впечатление на людей, начинается паника. Это все имеет значение только в совокупности с состоянием, в совокупности с параметрами дыхания, в совокупности с кислородным насыщением крови. Поэтому компьютерная томография нужна не для амбулаторных пациентов. Компьютерная томография нужна нам здесь, в ковидном госпитале. Анвер Русланович, вы онколог. Вот в последнее время из-за пандемии можно сказать, что меньше мы стали говорить об онкологических заболеваниях, которые, кстати, имеют очень большое распространение, как и во всем мире, так и в Абхазии тоже. Нам казалось, что это самый такой страшный бич, а сейчас об этом стали говорить меньше, понятно, из-за ситуации. Скажите, вот сейчас в своей практике, вот вам приходится сталкиваться с онкологическими больными, которые заразились коронавирусом? Да, такие больные есть, но я должен сказать, что не всегда у них заболевание протекает тяжелее, чем у остальных. То есть некоторые достаточно хорошо и спокойно, без проблем выходят, выздоравливают, некоторые с осложнениями. Но сказать, чтобы у них процесс шел намного хуже, чем у обычных пациентов, я имею в виду коронавирусной инфекции, я не могу. Это касается только больных, которые недавно перенесли химиотерапию, кто-то ослабленные. У них, конечно, похуже проходит. Скажите, пожалуйста, вот для работы медперсонала, для работы врачей, все условия сейчас в ковид-центре или есть какие-то проблемы, которые мешают более такой удобной и эффективной работе по лечению людей? Мне кажется, что достаточно неплохие условия у нас есть. Мы очень хорошо обеспечены системами индивидуальной защиты, никакого дефицита в этом нет, всего хватает. Это уже очень важно, потому что такого не во всех странах, даже очень развитых, было. Да. Скажите, пожалуйста, вот вы врач-онколог, я, правда, не знаю, узкая специальность ваша какая, вы онколог? Я специализируюсь на легочной онкологии. Но, конечно, ваши знания сейчас очень нужны. Получается, что вам особенно переквалифицироваться там и так далее наверняка не пришлось, да?
Да, это не только мне пришлось переквалифицироваться. Тут доктора работают практически всех специальностей. Конечно, больше всего терапевтов, но и хирурги, урологи. В общем, доктора здесь все есть. В соцсетях я недавно прочитала рассказ одной пациентки вашего госпиталя, которая уже выздоровела. Она писала о том, что главный врач без комбинезона бросился помогать больной женщине. Конечно, это очень впечатляет, и без слез трудно было мне лично это прочитать. Это замечательные отзывы вообще. Скажите, вы часто сталкиваетесь с такой жертвенностью в ковид-центре? И еще... Ну, да, честно говоря, когда какая-то экстренная ситуация, одеть комбинезон, всю эту систему защиты применить, уходит слишком много времени, приходится так забегать. В обычной ситуации, в обычных условиях, в медучреждении, да, вот вы работаете, близко знаете своих коллег, вы общаетесь, дружите. Вы сегодня как-то иначе взглянули на них вот в ковид-центре? Какие-то другие качества обнаружили они в этой экстремальной ситуации? Ну, конечно, мы постоянно, я наблюдаю подвиг, я восхищен, но не удивлен, я думаю, что так и должно было быть. Жертвенность, которая проявляется целой бригадой, скажем, врачей. Конечно, не все врачи сегодня работают в ковид-центре, есть, которые вообще туда и не попали по разным причинам и так далее, но те, которые прошли как бы вот эту суровую школу, они вот проявили жертвенность очень большую. Вот эта жертвенность, которую они сейчас проявляют, вот это может как-то в будущем повлиять на работу нашего здравоохранения, на изменение отношения врачей. Я не говорю, что оно было плохим до этого, но тем не менее мы же знаем, сколько проблем, что оно может очень повлиять на отношение врачей, докторов, медперсонала к пациентам в обычных условиях, когда без коронавируса мы все равно будем общаться друг с другом, и вы будете нас лечить. Я считаю, что уже повлияло, и хочу сказать, что многие наши коллеги прошли через работу в ковид-центре, и те, которые не были, они не были потому, что они свой долг выполняют. Мы не должны забывать о том, что существует еще множество других болезней, которые нужно лечить. Это, кстати, проблема, с которой сталкиваются все страны. Очень сложно найти баланс между борьбой с коронавирусной инфекцией и лечением остальных больных. То есть огромные ресурсы, силы врачебные, и медперсонала, и лекарственные, и денежные уходят на борьбу с коронавирусом, и при этом страдают остальные пациенты. Можно ли думать уже сейчас о том, что через энное время, но это недалекое будущее, у нас все-таки начнется становление новой медицины в Абхазии? Ну, я надеюсь, что так и будет. Честно говоря, действительно, отношение к медикам несколько изменилось. Потому что был такой период идет, но это во всех странах, что медики уже попали фактически в сферу обслуживания. А сейчас люди видят, что все-таки мы не сфера обслуживания. А скажите, ваши пациенты, понимают, что многие, которые туда попадают, они в состоянии паники, но как потом вот выстраиваются отношения ваши с ними, скажем, да, и отношения между пациентами? Пациенты друг другу помогают, без этого здесь невозможно. Работа у нас так устроена, что постоянно в отделении медики не находятся. Мы заходим на обходы, заходим посмотреть в промежутках между обходами таких наиболее тревожных больных, но все время там в отделении никого нет, поэтому взаимопомощь пациентов очень важна. И мы это постоянно наблюдаем, кому-то еду передать, кого-то покормить, кому-то аппарат, кому-то маску поправить.
Эти все мелочи очень важны. Я, например, имею небольшой опыт общения с вами. Мне приходилось неоднократно к вам обращаться по разным пациентам для решения их вопросов. И я могу сказать, что эта ситуация вряд ли вас сильно изменила, потому что вы, это не комплимент, даже отличались заботливостью, доброжелательностью и так далее. Я знаю, что вам онкобольные могли позвонить в любое время суток, и вы всегда отвечаете на звонки и очень спокойно можете пообщаться, посоветовать, проконсультировать, успокоить и так далее. Так что вы, получается, внутренне психологически были готовы к такой работе в экстремальных условиях. Спасибо, это правда комплимент. Спасибо. Готов, мы все готовы. Медики так устроены, нас так учат, что мы всегда должны быть готовы к катастрофам, к экстренным ситуациям. Некоторое время назад, до введения ограничительных мер, люди вели себя очень, скажем так, халатно, да, безответственно, свадьба за свадьбой, и никак эти свадьбы невозможно было остановить. Но сейчас уже ситуация все равно в значительной мере изменилась, и мы видим даже вот эти траурные процессии, похороны, они очень в узком кругу. И жизнь заставила людей быстро изменить свое отношение ко всему этому. Ситуация может начать улучшаться уже в ближайшее время, то есть инфекция может пойти на спад. Коронавирусная инфекция, ее поведение заключается в том, что как только люди начинают соблюдать меры предосторожности, от этого момента до реального спада заболеваемости может пройти от 2 недель до месяца. То есть, в принципе, мы надеемся и рассчитываем, что где-то к середине ноября заболеваемость начнет спадать. Что бы вы хотели сказать людям, которые пока еще здоровы, но их поведение может стать причиной этого заболевания? Я хочу людей попросить: берегите себя, соблюдайте меры предосторожности. Помните, что коронавирусная инфекция, она пациентов не разбирает. То есть человек, который абсолютно здоров и думает, что ему это не страшно и не опасно, он все равно может получить какие-то серьезные осложнения в ходе заболевания. Коронавирусная инфекция, ее течение малопредсказуемо. И никто не может рассчитывать на то, что он легко и хорошо все перенесет. Поэтому надо беречь себя. Спасибо вам огромное. Терпения вам, здоровья. Спасибо. Вашим пациентам, скорейшего выздоровления.